Здравствуйте, мои дорогие зрители! Привет, привет! Добро пожаловать на мой канал. Сейчас мы с вами погадаем. Предлагаю, давайте посмотрим, какие события впереди. Что откроется для вас? Возможно, какие-то тайны откроются или сюрпризы мы узнаем заранее, так скажем, да? Итак, гадание для вас сегодня и сейчас. Сигнификация. Так. Какие-то ограничения у вас либо сейчас, либо были, либо вы находитесь сейчас в ограничениях, причем и в финансовых вопросах, и в любовных. Как будто хотелось бы гораздо большего, чем то, что у вас есть. Если у вас есть отношения, хотелось бы, значит, развития. Если нет никого, хотелось бы знакомства, хотелось бы любовной пары, красивого романа или замуж. Вот. И тоже финансового положения как-то хотелось бы, чтобы улучшилось. Видите, здесь у нас карта ограничений, значит, чего-то не достает. Вот именно в этих сферах. Я думаю, достаточно. Достаточно на сигнификацию, да, для того, чтобы раскрывать затем эти темы. Итак, что же будет меняться для вас в этой сфере, в этих сферах, да? Так, давайте. Сферы показано 2, но мы все равно приготовим 3 карты. Итак, раскрываем, что и как будет меняться. Ну, во-первых, я вижу, что перемены на пороге. То есть, если вы чего-то очень долго ждали, то вот, наконец-то, это все скоро произойдет. Для кого-то это могут быть неожиданные перемены. Видите, это у нас карта скорости. И действительно по очень многим направлениям. Видите, восьмерочка жезлов. Вот сколько жезлов, это каждый жезл может показывать какое-то направление. Да? Перемены это то, в ту сторону, куда вы именно и стремились, да, что-то такое вот для вас это перемены вверх, ввысь, потому что огненные энергии это всегда, когда человек чего-то очень сильно хочет и добивается, понимаете, это дорога вверх, то есть для вас это будет положительно. Ну, давайте тогда рассмотрим. Так, какие советы будут вам даны? Вот вы, кубковая королева. Вы наполнены любовью. О, я вижу, что не очень хорошо видно вам. А мы сейчас вот так сделаем. Вот так. Вы наполнены любовью. Возможно, нерастраченные чувства много. Может быть, некому было действительно их дарить. Либо человек, для которого вы открывали свое сердце, ну, скажем так, не понял или не принял ваш дар, да. Может быть, у кого-то безответная любовь. Уходил из семьи, например. Но я хочу сказать, ваши перемены стремительные именно на этом фланге и будут происходить. Смотрите, девочки, десятка пентаклевая, одна карта, которая характеризует собой очень много. Это как очень-очень хороший достаток, финансовое процветание, гармония, да, когда вы можете себе позволить все, что вы хотите, не переживая о том, что деньги закончатся там и завтра их не будет, да. Также десятка пентаклевая, посмотрите, это семейная карта. Как видите, да, это дом показан, полная чаша, где есть и дружба, и любовь, и гармония, и взаимопонимание. Да, видите, и детки, и старшего возраста люди, и молодежь, и все здесь как бы показана вся семья. Поэтому то, о чем так вам болело, да, то, чего так не доставало, то, в чем вы были в ограничениях, в вашу жизнь все-таки придет. И это, как видите, идет на большой скорости. То есть приготовьтесь, будет какое-то, значит, в вашей жизни знакомство, либо если есть мужчина, значит, будет предложение от него. И давайте мы рассмотрим именно тот вариант, если предложение, вы и так уже понимаете от кого, да, но мы рассмотрим вариант, когда нет пока что мужчины, да, или есть, но только на примете. Давайте посмотрим, кто же в вашу жизнь принесет вот это, вот эту гармонию любовную, семейную, а также как будут развиваться ваши финансовые дела. Так, вот вам в пару вышел кубковый король. Смотрите, девчоночки, здесь будет брак по любви, либо роман, когда оба очень страстно друг друга желают и любят. Тут смотря к чему вы стремитесь. Но я здесь вижу, видите, по десятке, это такое впечатление, что все-таки вы хотите пару такую, знаете, уже стабильную, как бы семью.
такой человек входит в вашу жизнь, вы смотрите друг на друга, смотрите, как карты расположились, да, то есть здесь и взаимопонимание будет, у вас будут общие интересы, понимание друг друга, гармония. Возраст не будем мы рассуждать об этом, да, как говорится, люди все возрасты похожи, это может быть пара взрослая, это может быть пара молодая, ну, и даже если молодая, тогда вы довольно-таки уже созрели именно к вот этой карте. Так, а что за мужчина? Давайте мы его рассмотрим. Иерофант, девочки, ну, человек по иерофанту, это человек, у которого есть ценности, и они, скажем так, общеприняты в обществе. То есть он именно настроен действительно серьезно с вами. Для кого-то, может быть, даже будет показан мужчина, который потом может вам сказать, что не только там распишемся, а давай и повенчаемся. Такое тоже может быть. Смотрите, это судьбоносный мужчина, который вам, скажем так, подарен небесами. Ведь что такое иерофант? Это все, что нас связывает с высшим разумом, да, с высшими силами, с божественным. Когда мы устремляемся, когда мы думаем об этом, да. То есть вот этот мужчина, он вам как бы послан небесами на самом деле, девочки, и с серьезными намерениями идет. Я хотела бы немножечко о нем раскрыть. То мы пойдем две вот эти карты смотреть. Итак, о нем. Но этот человек, вы знаете, за своих родных, за вас, за свою семью, за своих детей, он, конечно, борец. Он просто защитник, он опора, человек, который никогда не даст в обиду. И вот с ним вы почувствуете действительно его, что вы вот как под защитой, понимаете, вы почувствуете себя защищенной, как сильное плечо наконец-то рядом окажется. Вот человек очень много заботящийся, и думает он о родных людях. Человек, который всегда поможет, всегда протянет руку помощи. Причем не только здесь показаны свои, да, родные люди, а вот вообще в жизни, если кто-то к нему обращается, он никогда не откажет. Он всегда чем сможет, тем поможет. То есть добросердечный человек. Иногда, знаете, даже его нужно тормозить в этой его добросердечности. Видите, да? Вот смотрите, человек идет, да, как не глядя, и может сейчас еще один шаг и свалится туда. А вот здесь его как бы ближайший друг держит, придерживает, чтобы он не свалился. Поэтому, ну, здесь человек очень, скорее всего, щедрый, знаете, такой, что последнюю рубашку отдаст. И реально тут нужен контроль, чтобы он не отдал все. Вот, вот вы и будете его контролировать. Добрая душа. Человек верный. Если он где-то на расстоянии находится, где-то далеко, он никогда не соблазнится на какие-то легкие отношения, временные, на другую женщину, даже если вот ему само провидение будет вот подсовывать, да, этот бокал, этот кубок, вот это удовольствие, да, на, возьми. Нет, он будет сидеть вот и скучать за своим домом, за своей любимой женщиной, за своими детками. У него есть люди, которых он любит, и для него это важно. И вот эти все со стороны, то, что может там к нему как-то кто-то проявлять какую-то симпатию, да, он это не принимает в качестве симпатии или в качестве какого-то ответа. Человек предан, человек верен. Любит деток, девочки. И вообще для него институт семьи является очень-очень важным. Весь расклад об этом говорит. Поэтому вот такой мужчина идет к вам навстречу. Долго же вы его ожидали. Пентаклевый рыцарь долго едет. Самый долгий рыцарь. Долго ожидали, но зато, девчоночки, действительно хороший мужчина. У вас не могут быть детки. Либо, если вы взрослые, то здесь показаны ваши дети, которые будут тоже им обласканы, да, которым он тоже подарит свою дружбу, свою любовь, свою заботу. Вот так, еще немножечко о нем, и мы пойдем смотреть остальные две карты. Так, о нем. Вы знаете, вот человек, который, возможно, всю свою силу, не обязательно силу, конечно, физическую, да, силу личности, силу характера, стержень свой. Возможно, он сам этого еще не знает. И именно рядом с вами и
проявит и откроет в полной мере. Либо вы будете именно тем человеком, который откроете это и оцените, допустим. Потому что у него тоже, как видите, какой-то был долгий и трудный путь. Либо в принципе в жизни трудная дорога была, трудная жизнь, допустим. Либо здесь показано, что вы очень долго и трудно шли друг к другу, да, искали друг друга. Вот такой мужчина заходит, девчоночки, к вам для семьи. Все в нем отлично, да, но нужно, как бы, как видели, да, в доброте, просто он очень добр. Надо будет его придерживать в его доброте. Ну что, вторую карту открываем. Так, а что нам тут вторая карта расскажет? Пятерка кубковая. Ах, кто в печалях сейчас, девочки, в какой-то такой тоске, в каком-то таком одиночестве. Смотрите, прорисована здесь женщина, да, которая уже не верит ни во что, уже только слезы, да, и пустой бокал. Давайте мы, поскольку мы видели сигнификацию, да, нашу, давайте мы раскроем дальше. Вот именно кто сейчас в таком положении, девочки, в таком, ну, как бы совершенно печальном. Давайте посмотрим, как будут развиваться события в вашей жизни. Ближайшие события. Так, я даже вижу, сразу карты говорят, по какой причине у вас такая печаль. Здесь, возможно, мужчина. Смотрите, либо он далеко сейчас, и вам тяжело просто без него, да, вы волнуетесь о нем. Либо, может быть, допустим, какое-то напряжение в общении есть. Может быть такое, что король, например, по этим картам охладел или как-то резко что-то сказал, да, и очень трудно и печально это переносит женщина. Также здесь может показан быть мужчина, например, ревнивец, да, который, может, и любит, но как бы любит-губит, да, ну, как бы мучает своей ревностью. Здесь может показан быть, у кого есть такой мужчина, когда он стремится к манипуляции, допустим, да, такое вот, что было вот так, вот так, вот так, как я сказал. То есть, ну, такое тоже бывает. Либо, в принципе, может быть какая-то тоска по мужчине, который далеко от вас, либо у вас вот общение идет по воздуху, что называется, то есть СМС, интернет-переписки. Так, может быть, какой-то человек очень сильно вас огорчил, обидел, как может, знаете, такое ощущение, обещал приехать и мог не приехать. И как бы бессонные ночи, обидно. Кажется, может быть, вы думаете, что он обманул, допустим. Давайте рассмотрим, потому что казалось вам, что этот человек несет счастье и удачу, а на самом деле оказалось, видите, по-другому. Действительно какая-то тяжелая ситуация, но я хочу посмотреть, как она будет развиваться. Как она будет развиваться. А вы знаете, здесь чудо какое-то произойдет, какая-то магия. Да, произойдет чудо. И смотрите, с чем чудо это связано. Я так скажу. Если были у вас отношения прям вот как на ниточке с этим мужчиной, да, то здесь, особенно если, например, треугольники или мужчина там как-то колебался между вами и еще кем-то, то здесь, смотрите, получается, вас он выбирает. Видите, вот в этой колоде вообще четко прорисовано. Вот мужчина выбирает женщину, вот две женщины, да, и выбор. Тогда здесь, а почему чудесным образом? Да не потому, что в этом есть чудо, а потому что для вас это будет как чудо. Возможно, вы уже для себя решили, что все, конец, да? А на самом деле совершенно нет, не конец, а начало. Вот идет встреча. Либо вы решили, что вы больше никогда не увидитесь, да, что он другую себе нашел. А вот, пожалуйста, как для вас это будет как чудо, выбирает выбор. Как говорится, у вас идет карта влюбленная, старший аркан, и идет встреча. Встреча идет счастливая, два человека, много огня, много страсти. Поэтому вот у кого такое напряжение с мужчиной, смотрите, здесь будет, ой, как раз все очень даже сильно меняться. Соответственно, я надеюсь, и ваши энергии, вы будете выходить из этих печальных энергий. Еще несколько карт, и пойдем это смотреть. Здесь вот у нас пошла линейка, вы знаете, о финансах. Кто-то будет менять работу, и будете очень довольны этой переменой.
а перемена прямо идет вот громадная, да, то есть реально человек ставит жирную точку, потом идет выбор, вы выбираете, да. Карта мира, выбор будет все-таки у вас большой. Может быть, вам кажется, допустим, что нет работы, где ее искать, но когда вы коснетесь, когда вы начнете этот поиск, окажется, что выбор будет. Может, именно для вас, может, именно вы специалист в какой-то сфере и области. Потому что карта мира всегда дает хороший выбор и большой, скажем так, да. Вы будете куда-то перемещаться, уходить с одной работы на другую, где у вас как бы со старта будет уже хорошо. Конечно, есть куда расти, это только девятка пентаклевая, да, еще есть выше карты, но даже это старт тоже будет хорошее для вас предложение, да, очень даже, потому что вы же понимаете, есть и двоечка, и троечка, и так дальше, а вы сразу в девятку попадаете, поэтому очень хорошее предложение. Кто-то будет менять работу. Ну, давайте, может быть, именно на этой теме разовьем ее. Так. Вот такое ощущение, знаете, что у вас были проблемы финансовые, да, и поэтому вы как в отшельнике были. То есть все гуляют, куда-то отдыхают, идут, едут, да, что-то себе приобретают. А вы не можете же позволить себе. То есть или работа была, не платили долго, или платили мало, либо ее вообще не было, что-то была подработочка какая-то, да. Потому что и это какое-то продолжительное, как время по повешенному было, что вы себя даже ощущали как жертвой, да, но почему именно так в моей жизни, вот как сторонились прямо людей или не то что людей, ну, каких-то эмоций, каких-то собраний, да, там, я не знаю, на концерт пойти, еще как-то, вот как бы хотелось ни с кем не пересекаться, потому что вот все как бы затянулась такая какая-то черная полоса. И вы знаете, вот благодаря этой вашей новой работе, смотрите, как вы прорываетесь. У вас начнется совсем другая жизнь. Троечка кубковая — это встречи, это контакты, компании, новый коллектив. Куда-то вы идете, где-то гуляете, да, что-то себе можете позволить, то, что раньше не могли. И наслаждаетесь жизнью по полной, видите, все будет. И хорошая там одежда, и вкусная еда, и какие-то путешествия, новые знакомства, как я уже сказала, да, какие-то классные контакты. Потому что именно вы вырываетесь из какой-то, ну, бедности, быть может, да, из какой-то ситуации денежной, трудной. А может быть, у кого-то были кредиты, допустим, и, может, вы работали, но надо же было выплачивать, да, и надо было как в чем-то себя ограничивать. И вот, наконец-то, эта ситуация будет меняться для вас. И это то, чего хотелось бы всем, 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 правда? Ух ты, какая линейка, надо же. Смотрите, идет счастливейшая встреча, с очень ценным для вас человеком. Встреча, когда вы можете заякориться, да, то есть уже как понять, определиться для себя, что это мое, именно мое. Смотрите, здесь вообще свадьба прорисована, вы видите, гости. Но не обязательно эта свадьба. В принципе, эта карта может говорить вот вообще в принципе о какой-то огромной победе, да, об огромном успехе. Но, конечно, и как свадьба, как встреча с человеком самым дорогим, судьбоносным, естественно, да, который будет большой-большой для вас ценностью. А также здесь идет и финансовое благополучие, финансовая стабильность. То есть вот эти две карты соединили в себе, ну, очень большие возможности. И вокруг этих двух карт, смотрите, что у нас тут крутится. То есть, оказывается, реально есть люди, которым, ну, не хотелось бы, чтобы у вас был такой успех. Здесь зависть идет. Здесь хотелось бы подножку какую-то подставить или сказать какую-то ехидное что-то, да, или даже, может быть, как-то подраться, побороться, чтобы кто-то хотел бы, да, чтобы это его была удача и счастье. Но карта ограничения говорит, что не получится у ваших вот этих
скажем, врагов, хотя вы можете и не подозревать, и говорить, да нет у меня врагов, да, но есть люди, которые вашим успехом будут недовольны. Ну вот их будет что-то сдерживать, как не смогут они себе позволить действительно, допустим, разрушить какое-то ваше счастье, какой-то ваш успех. Если хотите, мы можем сейчас посмотреть, кто это может быть, да, кто вам так вот позавидует, что ли, да. Я для этого хочу все-таки все карты в колоду вернуть. Давайте, пусть будет больше выбор. Тоже совсем уже осталось мало карт. И кто эти люди? Кто вот хотел бы, но не сможет? Император, девочки. Так, для кого-то это может быть бывший ваш, когда вот жили вместе, или муж, или встречались, да, и, допустим, вы встретили нового человека, и у вас тут успех, у вас тут счастье, и вот у него прямо, знаете, как говорится, кровь из зубов будет течь, настолько будет вот неприятно, что у вас все отлично, понимаете, и без него все отлично. У кого-то это именно так показывает. Дальше, император, это у нас еще может быть, конечно, начальник. Ну, здесь, наверное, узкая такая история. В каком плане? Это может быть, например, он там ухлёстывал какой-то начальник за вами, а вы выбрали другого мужчину. Либо мужчина старшего возраста, а вы выбрали моложе, да, и вот он не может пережить, что выбрали не его. То есть какой-то мужчина может вот быть очень злой, но действовать не будет. Смотрите, вот сам себе там колотится, хотел бы прямо все разрушить, но нет. Кстати, для кого-то это может быть, например, отец, если отец будет недоволен вашим выбором, понимаете? Или там старший брат, ну так прилично старше вас, допустим, да, вот недоволен, но не будет действовать, поняли? Так, еще. А знаете, пентаклевый туз, как у нас, шанс, удачи, счастье, большие деньги и так далее, и так далее. Очень хорошая карта выпала на вот эту вашу, на то, что с вами произойдет такого классного. Это тоже может, кстати, закрыть ротик, поставить ограничения для вот этого мужчины. К примеру, если он понимает, что вы будете счастливы, ну, будете довольны, у вас все прекрасно, как бы ему не было там обидно, что выбрали вы не его, но он как бы понимает же, что, ну, он проигрывает, да, что это ваш прекрасный золотой шанс, и вам его надо брать. В том числе, даже если для кого-то это и отец будет недоволен, но будет понимать, что бы ему там вдруг не нравилось, главное, чтобы нравилось вам, чтобы вам было хорошо. Поэтому вот такая у нас вторая линеечка. И давайте мы пойдем дальше. Посмотрим, возьмем еще одну карту. Такие перемены. Довольно много рассказано нам. Очень интересно, что здесь будет за карта у нас. Так, ну, кубковый рыцарь. Что-то очень приятное едет сейчас, мчится, стремится в вашу жизнь. Это может быть, конечно, мужчина молодой, моложе вас, или, в принципе, вы молодая пара. Это может быть новость какая-то, известие, сообщение очень приятное, да, которое прямо стремится уже к вам. Что-то, смски, переписки, что-то вот такое любовное к вам едет, летит. Это может быть реально мужчина уже как бы седлает коня, чтобы к вам приехать, да, допустим, познакомились вы, попереписывались, пообщались, и вот человек хочет приехать. Вот, так, это может быть скоро свидание вам человек этот назначит, да, хотя он на коне, но тем не менее. Такая весточка. Так, действительно будет очень классная встреча у вас с каким-то мужчиной. Ой, мама дорогая, смотрите, какие 3 карты вышли. Итак, вы будете будет встреча, свидание. Кстати, оно будет не наедине, вот, а как много людей. Здесь вообще как свадьба проигрывается. Смотрите, да? Десятка пентаклевая, тройка кубковая. Вот люди тут отмечают. И девяточка. То есть все довольны, все получат все удовольствия, да? И моральные, и физические, и вкусовые, и музыкальные, и всевозможные. Вот, поэтому это прям вот что-то. Может быть, например, у вас в доме какой-то праздник такой семейный, шикарный, а кто-то спешит, едет на этот праздник. Ну, например, там ваш любимый или ваш сын, допустим, да, или даже ваша дочь, без разницы. Это может быть кто-то ехать на семейное какое-то очень-очень прекрасное торжество, и этот человек уже как бы направляется. Либо это торжество этот мужчина предложит вам сам. Так,
Давайте дальше раскроем эту карту. Что она нам может рассказать? Так, для тех, у кого здесь вы точно понимаете, что это будет мужчина, едет к вам, то это будет как-то издалека. Вот вы для него ценной женщиной являетесь, да? Либо даже если это семейный человек едет к себе же в семью, то как издалека едет. Видите, карта отшельника у нас и тройка жезловая, другие берега. А здесь его ждут. Ждут его с каким-то пентаклем. То есть это радостная новость, это тоже подарки, это какой-то торт, который вы там, или пирог испекли, да? То есть женщина тоже что-то держит, ожидает этого мужчину и что-то для него приготовила ценное. А может быть, какие-то очень ценные и важные слова для этого человека, если это ваш мужчина. Вот. Ну, смотрите, ну, третья карта вообще раскрывается, нет слов. Итак, здесь идет любовь, о которой вы мечтали. Возможно, мечтали целую жизнь. Большая страсть. Здесь будет у вас, вы будете очень подходить друг к другу на самом деле. И душевно, и физически, и духовно. С этим человеком вы выбираете друг друга. Для тех, у кого это для вас мужчина. Поняли? Если у кого-то это родной человек, просто он, конечно, возвращается в семью, где ему очень сильно рады. И будет такая яркая встреча, много энергии, много радости, много огня. Вот для тех, у кого это любимый человек, то посмотрите, вы выбираете друг друга, и это как бы то, о чем вы мечтали на самом деле. Давайте именно для тех, у кого этот человек мужчина, не сын, допустим, да, или брат, а мужчина. Давайте мы его раскроем немножко. С кем тут у вас такой бурный роман? Тоже положительный, смотрите. Ну, во-первых, очень много пентаклей говорит о том, что человек умеет заработать, понимает, что он, допустим, должен принести в семью, да, и человек, который, невзирая на то, что он рыцарь, да, то есть, например, молод, да, но на самом деле его стержень — это император, то есть человек, который очень многого достигнет в жизни, у него такой нрав, да, у него такой характер, но он хочет много иметь, он хочет много уметь, руководить. То есть это человек многого добьется. Опять же, даже если это ваш сын, допустим, смотрите, у него впереди и много денег, и большой успех, и карьерный рост отличный. То есть для вас это тоже будет прекрасная подсказка. Так, если это ваш мужчина, еще о нем, о характере, да? Вот нам сегодня идут, смотрите, сплошные пентакли, да, мужчины идут, которые действительно, ну, как благотворительностью, что ли, занимаются, да. Либо еще, знаете, может быть, когда у этого мужчины есть люди, которым он регулярно помогает. Это родные люди. Это, конечно, не скрою, если где-то есть, растет ребенок, может быть, был уже первый брак, да, то, естественно, это могут показывать и алименты тоже. Но, в принципе, человек, вообще очень много пентаклей выпало. Он очень сосредоточен на своем росте финансовом. Ну, вот смотрите, если он сейчас в энергиях рыцаря, понятно, что вот этого всего он хочет достичь. И значит, будет очень много работать, потому что у него есть свои цели, и он к ним будет стремиться. То есть ни гулёна, ни лежебока, понимаете, я не вижу здесь вредных привычек, но, конечно, очень сильный акцент на деньги, то есть он хочет зарабатывать много. Ну, деньги — свобода, да, много заработает, много сможет себе позволить. Так, вот очень хотела посмотреть его окружение, насколько ему оно помогает либо мешает, ведь он, человек едет откуда-то, да, у него есть какое-то окружение, либо люди, с кем он работает, либо его родные люди, если он, допустим, едет, ну, если это ваш мужчина, да, и давайте тогда посмотрим. У него в его, откуда он приедет, да, у него там поддержки нету. То есть он от вас эту поддержку именно получит, будет черпать и душевную, и духовную, и ласку, и нежность, и понимание. Потому что там, откуда он едет, смотрите, там либо вообще всем все равно, что в его жизни происходит. То есть человек может быть даже, ну, например, сирота. Либо, может быть, родители, ну, не интересуются им, либо, ну да, умерли, допустим, уже. То есть у него разбитое сердце, потому что я вот спросила, да, его окружение, его как нет, вот слова нет.
показано. И ему это больно. И он стремится, вот здесь речь идет, конечно, о мужчине, да, он стремится к тому, чтобы, если у него семьи нет, нет вот этого истоков, может, братьев, сестер нет, да, он стремится для того, чтобы у него это было, чтобы он сам построил, да, своя семья, чтобы была, и он ехал, и его ожидали, его любили, и все было у него. Потому что, говорю, там, где у него истоки, там у него какая-то сплошная боль, и какой-то ответ такой нет. Да, вот смотрите, о чем он мечтает. Он мечтает, чтобы у него была крепкая семья. Шестерочка кубковая. Это родные, это дети. Вот его мечты, карта семерка кубковая. И счастливая встреча, которая людей приводит как бы под одну крышу, под общий дом. Поэтому вот если у вас есть знакомство с мужчиной, который молодой, допустим, и вы думаете, да, ну, что с ним может получиться такого серьезного? А вот оказывается, может. Видите? Так, да, у человека, смотрите, за спиной какое-то потери, разрушение. Вышла карта смерти и башня. То есть какая-то прошлая жизнь, она как разрушена. Что-то потери какие-то большие были в его жизни. Но он верит как бы в себя, в свою звезду. И впереди действительно ему выпала вот эта его звезда, карта Солнца, да, показывает, что у человека обязательно будет в жизни счастье. И сам он вообще солнышко, он несет действительно свет и заботу людям, да, вы видите, положительный, довольно-таки положительный мужчина. Очень многого в жизни добьется. Вот смотрите, здесь у нас прямо две звезды собрались, да, карта звезды и карта Солнца. Солнце тоже звезда. Поэтому, дорогие мои, вот такого мы рассмотрели здесь короля, который может в вашу жизнь уже пришел или будет заходить. Решение принимать будете вы по этому королю. Вот есть ощущение все-таки, что, возможно, вы будете немножечко старше, да. Вот вы будете принимать это решение. Возможно, сейчас ваши отношения только на стадии встреч. Будет ли встреча, да, и вы принимаете это решение. Но мы раскрыли полностью этого короля, его намерение, да, его посыл, его внутренний мир. Мы все это раскрыли. Поэтому как раз сейчас вам будет, в принципе, легко решить и свои действия продумать на дальнейшее именно с этим человеком. Вот такой у нас сегодня расклад, дорогие мои. Столько информации. Всех люблю и обнимаю. Пускай все самое лучшее сбудется, да? А то, что не очень хорошее, пускай здесь просто останется у нас в этом раскладе. Желаю вам всех благ земных, дорогие мои. Всех люблю и обнимаю. Пока-пока.